Друзья, всем привет! В этом видео мы изготовим с вами газовый горн. Пересмотрев много материала, остановился именно на этой конструкции. Сняв размеры с шамотного кирпича, приступаем к изготовлению. Все чертежи будут в конце ролика. От 50 уголка отрезаем заготовку длиной 265 мм. С обеих сторон уголка делаем вырезы по 50 мм. Таких деталей нам нужно 4 штуки. Размечаем и отрезаем еще 4 заготовки длиной 450 мм. Также делаем вырезы с двух сторон уголка по 40 мм. Собираем и свариваем. Процесс сварки я показывать не стал, так как не хочу портить матрицу камеры и ваши глаза. Сверлим отверстие под шпильки диаметром 8 мм. Хочу отметить, диаметр отверстия зависит от вашей шпильки. Производим сборку. Далее вы поймете, для чего делается разборная конструкция. Отрезаем трубу длиной 120 мм для горелки. Изготовление горелки можно посмотреть в следующем видео. Размечаем отверстия в кирпиче и сверлом.
и терпим неудачу. Так как не нашлось подходящей коронки, сверлим обычным сверлом по бетону. Главное поставить перфоратор в режим сверления без отбоя, тогда все получится. Разборная конструкция горна позволяет легко и быстро заменить испорченный кирпич. Привариваем трубку и гайки для крепления горелки. Не забудьте подписаться, чтобы не пропустить видео с изготовлением горелки для этого горна и его тестом. Всем спасибо, всем пока.